время постигнешь, не бросив ни камня. Знаешь, что эта земля только место заклания. Скажешь, есть разница между жильцом и тесцем. Разницу эту собственной костью засеем. Скоро кончится лето, будем глотать осень. То, что зелено нынче старой косой скосень. И распашем поля, и засеем озимыми гневами. И снова нас плача будет отмаливать дева. Испаренных бутылок, чувствуя время, как ствол наведенный в затылок, и друг друга теряя из вида на несколько лет. Будем встречу читать, как судьбы благосклонный совет.